Если вьюга ненастья все злится, наслоился проблем снежный ком, так легко в краю бед оступиться, камнем с гор полететь кувырком. Если вдруг изменяет удача, снег тревог застилает глаза, вмиг один может стать все иначе, жать тогда поздно на тормоза. Ничего изменить невозможно, если тело покинет душа, а живым людям в мире безбожном будет дан не один еще шанс. Много есть и падений, и взлетов, расставаний, и всяческих встреч. Жизнь сложна, в ней печали, заботы, надо честь в ней и совесть беречь. Несмотря на грехи и потери, пусть поможет всевидящий Бог всем, кто всею душой в Него верит, кто покаяться искренне смог.